Всем привет, добро пожаловать на канал Зверье 2. Здесь вы максимально быстро, качественно, с хорошим светом, звуком сможете получить информацию о гаджетах. Сегодня у меня на столе клавиатура от Corsair K70 RGB MK2. Совершенно новая механическая клавиатура. Стоит она где-то 12-13 тысяч рублей, то есть такой элитный класс, хорошая, дорогая, качественная клавиатура от Corsair. Здесь переключатель стоит Cherry MX RGB Blue. Такую клавиатуру можно найти с переключателями Speed, Silent, Brown и Red, то есть на вкус и цвет. На коробке полностью изображение клавиатуры, как она подсвечивается, соответственно, как всегда, куча режимов подсветки. Значок о том, что здесь уже 3 профиля, соответственно, можно настроить цвет на каждую клавишу. Какие у нас стоят переключатели, позолоченный контакт, 8 мегабайт встроенной памяти для профилей. Внутри в клавиатуре металлический каркас, барабан для управления громкостью, короче, все есть. На задней стороне у нас еще куча преимуществ, что здесь есть сквозной USB, то есть можно свои флешки подключать, жесткие диски. Есть специальные кейп-капы для FPS игр, для моба игр. Есть также подставка под запястье, есть крутое программное ПО, ну как всегда, Q для настройки подсветки. Давайте открывать, смотреть. Вот эта МК2, она представляет собой обновленную популярную механическую клавиатуру K70, что это, как бы, можно сказать, вторая версия. Интересно сейчас, конечно, будет вам показать именно звук, продемонстрировать звук именно Cherry Blue. Это как раз вот эти сменные кейкапы серого цвета, но они у нас без дубляжа русского языка. И специальная штучка, чтобы снимать кейкапы. В комплектации 2 брошюрки, соответственно, инструкция, сменные кейкапы, подставка под запястье. Она полностью пластмассовая, без каких-то резиновых вставок, но здесь вот такой soft touch, именно пластик приятный. Здесь он ребристый, чтобы, видимо, запястье не скользило. Нижняя сторона, 3 резиновых вставки. Ну и здесь подключается к клавиатуре. Есть эффект анти-гостинг, то есть, соответственно, распознавание каждого вашего нажатия. И вместе с тем дает возможность еще производить любые количество одновременных кликов. Но таким образом можно вообще проводить какие-то сложные там именно комбинации внутриигровые. Плюс есть, конечно, игровой режим специальный, который отключает у нас клавишу Windows. Избавит нас, соответственно, от выхода в операционную систему. Как уже говорил, дополнительно разъем USB, чтобы можно было, к примеру, зарядить телефон или подключить к компьютеру какое-то устройство по USB. Что важно отметить, USB здесь именно 2.0. Толстенный кабель в оплетке. Сама клавиатура весит 1,25 килограмма. Напомню, что здесь алюминиевая конструкция внутри. То есть у нас и прочность, долговечность, но и в том числе легкость. То есть так ее, конечно, согнуть вообще просто нереал. Просто нереал. Как говорится, клавиатура-то берется не на 1 год, а служить будет очень долго. Так, отходит один толстенный кабель, который потом разветвляется на 2. Один у нас подключает клавиатуру, второй у нас, соответственно, сквозной USB делает. Подключаем клавиатуру. Клавиатура в рабочем состоянии. Соответственно, сейчас у нас эффект радуга. Плюс можно сделать спиральный, можно сделать дождь, можно статичный, можно дыхание. Все это дело через ПО синхронизуется с другой подсветкой в компьютере. Если там есть, к примеру, вентилятор в компьютере от Corsair, все это будет работать в паре. И если у тебя, к примеру, клавиатура и мышка Corsair, то это на рабочем столе выглядит круто. К примеру, там визор будет стрелять вся эта клавиатура, потом в конце мышка. Значит, давайте по устройству клавиатуры. 104 клавиши. Есть клавиши переключения профилей. Они у нас вот здесь вот. И различаются по цвету. Мы можем всегда это дело понять. Регулировка подсветки. Здесь у нас получается 1, 2, 3, 4. 3 уровня. И 4 выключает. Блокировка клавиши Windows. Здесь у нас индикаторы работы, соответственно, Caps Lock и Numpad. Выключение полностью звука, барабан регулировки громкости. Очень удобная тема. Он сам не нажимается, то есть у нас звук выключается вот здесь сбоку. Мультимедиа клавиша, если любите слушать плеер, вообще идеальная штука. Play-стоп, вперед-назад, клавиша стоп. Numpad, стрелочки, послушаем. Самый классный здесь по звуку это пробел, прям печатная машинка. Давайте попробуем снять, посмотреть. Вот они у нас переключатели Cherry Blue. Соответственно, они просто синим цветом сделаны, чтобы можно было все это дело распознать.
Давайте попробуем напечатать какую-нибудь фразу там «Всем привет». Отправили. Восклицательный знак. Как дела? Вопросительный знак. Отправили. По играм. То есть, соответственно, у нас это обычно происходит таким образом. Ну, по крайней мере, как я играю. То есть, клавиатура у меня стоит не прямо, потому что так неудобно. Ты ее разворачиваешь таким образом и в таком формате играешь. Потому что так очень удобно, ну, наклон руки происходит. Давайте попробуем подключить. Подключаем поддержку запястья. Как это все делается. Мне очень нравится вот эта вот алюминиевая вставка. Конечно, да, она запылится, но выглядит она очень классно. Да, с подставкой, кстати, намного удобнее рука ложится. То есть она не так напрягается, она не на весу. На нижней стороне К70, резиновые здоровенные ножки. Здесь есть подставочки. Они, кстати, тоже, смотрите, как интересно сделаны. Тоже в резиночках. И, кстати, очень так вот дорогой звук. Очень дорого открываются. А здесь, к примеру, можно какую-то проводку проложить. То есть, если там для зарядки, не знаю, мобильника, к примеру, если мы USB втыкаем, здесь можно под клавиатуру что-то провести, вывести, здесь увести. То есть вариантов полно. Но этот толстенный кабель, конечно, не поместится. Пишите в комментариях, какими клавиатурами пользуетесь вы, какие переключатели больше всего любите, по звуку, по работе. С вами был Илья. До новых встреч. Пока. Подписывайтесь на канал Зверье 2 про гаджеты. Пока.